В древних мифах Кавказа упоминается народ нарты. А кто такие нарты? Нарты– это герои древних эпических сказаний многих кавказских народов– осетин, абхазов, абазин, адыгов, убыхов, карачаевцев, балкарцев, чеченцев и ингушей. Нарты также упоминаются в фольклоре некоторых народов Дагестана, например, у тюркоязычных кумыков и отдельных грузинских этнических групп– сванов, рачинцев, хевсуров. В эпосе Ирландии нарты тоже упоминаются. Очень близкие и понятные нам чудесные образы легендарного мифа. Они называют себя детьми солнца, любят буйную радостную жизнь, пиры, песни, игры и пляски. Жажда подвигов и презрение к смерти– неотъемлемые качества истинного нарта. Они суровые воины, но им присущи глубинные свойства аристократизма. Они виртуозно владеют как мечом, так и лирой. В образе нарта естественно сочетается физическое совершенство и духовное величие. Нарт – человек свободный, а потому правдивый и честный. В борьбе за жизнь и свободу он становится богоравным. Эти качества дали нартам вечную жизнь и вечную славу. Самые выдающиеся нартовские герои – Урузмак, Хамыц, Сослан, Батрац, Азамац. Великая женщина, мудрая ведунья и хозяйка, мать народа Шатана, жена Урузмака. Хитрец, проказник, мастер подвохов, но незаменимый советчик и помощник нартов Ширдон. Нарты очень тесно общались с небожителями. Ярким представителем этого является почти каждодневное общение нартов с небесным кузнецом, к которым обращаются нарты, если нужно подковать лошадь или сделать всепобеждающий меч. А также он мог преподносить дары новорожденным мальчикам нартов в виде выдающихся способностей. Свидетельства о силе духа наших предков сохранились в осколках древней культуры кавказских народов, в сказах и легендах. Нарты в образах древнеславянского языка означают пращуры, которые дали своим потомкам знания о вселенских законах. На– давать, учить, рта– вселенские законы, законы рода и крови. Это древние герои, прародители многих индоевропейских народов. Сказания о нартах есть у всех, у русских, шотландцев, скандинавов, адыгов, осетин, асов или по-другому ясов, абхазов, абазин, убыхов, балкарцев, черных балкар и других. Так были нарты на самом деле или это только миф? Ну что, давайте исследуем эту тему. У далеких предков осетин сформировалось ядро нартовского эпоса, и наметились его главные герои. Да, в основном нартовский эпос – это осетинский эпос. В национальных эпосах нарты – могучие воины, богатыри, носители позитивного начала. Они занимаются мирным трудом и земледелием. Существенно отличаются образы нартов в чечено-ингушском эпосе. Он сохранился фрагментарно. У исследователя Чаха Ахриева есть сведения, что они подразделяются на две группы – высоконравственные нарты и злые коварные архустойцы. Исследователь Башир Далкат полагал, что наименование нартов и архистойцев служат для обозначения одного и того же народа, одной и той же категории героев. Нарты-арстхойцы, такие как Ботки-Ширтка, Ачамас-Хамчи, Патарас и другие, чаще выступают злокозненными мучителями, совершающими набеги на мирных людей, притесняющих безвинных. Им, пришельцам, противостоят местные герои – Калой-Кант, Горжай, Киндашуа и другие – богатыри, занимающиеся главным образом мирным трудом. Однако в ингушских вариациях эпоса иногда нарты-арстхойцы вместе с ними охраняют ингушские земли от врагов, наступающих с равнин, роднятся с местными. В образе жизни нартов отражены общественные отношения создателей и носителей эпоса, от родового строя до зачатков феодализма. В абхазской версии ярче всего обнаруживаются следы матриархата нартов. Пользуется мудрыми советами старейших матерей, женщин, но она ими не руководит. Решения по важным делам принимаются на мужском совете. Нарты, воспринимаемые носителями эпоса как предки их народа, в какой-то мере сопоставимы с мифическими племенами первых людей. Век их существования – героический век. Это
мифическое время. Так, в период создания неба и земли Сосруко был мужчиной в зрелых летах, в период образования гор и рек уже стариком, но еще полным сил. Нарты выступают в роли культурных героев. Сосруко и соплеменники отнимают у чудовищ огонь. Он же возвращает, что равносильно добыванию, семена проса, захваченные хтоническими существами, и одаривает нартов напитком сам. Созвучно с волшебным напитком ведических богов – сом. Састана изобретает пиво, Сырдон изготавливает для нартов 12-струнную арфу, Кетуан изобрел свирель, благодаря Цвицу у нартов появились фруктовые деревья, Ботки и Ширтка, по другому варианту сели и пера, из подземного мира принес плуг и водяную мельницу. С Астаной связаны появление первого коня и первой собаки. Нарты борются с хтоническими чудовищами, драконами, великанами. Смелые нарты прибегают не только к физической силе, они также прибегают и к помощи магии. Они способны изменять погоду, останавливать солнце. Састана, благодаря чудесному небесному зеркалу, видит все, что происходит на земле. Сесрыква сбивает с неба звезду, чтобы обогреть братьев. Солнце ударом плети по тазовой кости великана оживляет его. Он же способен превратить терек в полноводную реку. Они пробуждают природу. Нарты обладают даром перевоплощения. Что интересно, у кельтов есть тоже аналог – фи-фах. Также искусство перевоплощения знакомо было и кельтам. Все переплетено. Нарты вступают в тесные отношения с богами, которые принимают в их жизни активное, непосредственное участие. В осетинском эпосе божества нередко сидят за одним столом с нартами. Иногда нарты гостят у них на небе, небожители принимают участие в походах. Нарты находятся в родственных отношениях с богами. Природа образов некоторых нартов связана, по-видимому, с солярными мифами. Сослан женат на дочери Солнца. С помощью Солнца, солнечных лучей сокрушает своих врагов. Подобно солнечному сиянию излучает свет рука Адиюх, жены одного из нартов. Тело нарской красавицы Акуанды, мизинец жены Сесрыквы. Все суть солнца. Как же исчез этот героический народ? В осетинском и адыгском эпосах гибель нартов связана с волей богов. Поставленные перед выбором между бесславным существованием и посмертной вечной славой, они отдали предпочтение славе. В чечено-ингушских сказаниях несколько версий исчезновения нартов. В большинстве из них нарты гибнут, выпив расплавленную медь. Но мотив этого поступка в них различен. Раскаяние нартов в своих злодеяниях, кара богов, обрекших их на голодную смерть за неповиновение. В отдельных версиях 7-летний неурожай. Но почему боги в сказаниях отвернулись от нартов? Чтобы понять это, обратимся к сведениям из славяно-арийских вед. Наша Вселенная после очередной из космических битв ас была разделена рубежом, проходящим через миры Яви, на темные и светлые миры. И вот галактика, в которой находится наша Солнечная система с Мидгард-Землей, а это наша планета, расположена рядом с этим рубежом. Галактика вращается, и периодически часть земель планет попадает в зону влияния темных сил. Поэтому, живя в хороших отношениях со светлыми богами и роднясь с ними, наши предки-нарты не смогли поладить с темными богами. Когда планета Земля попала в их зону влияния, они не захотели стать рабами Божьими, и темные боги Яхве, Егов, Саваоф и другие решили уничтожить светлых богатырей. Эта информация из Вед подтверждается в знаменитой сказке про Ируслана, действие которого разворачивается именно на Северном Кавказе. В этом же сказе говорится, что богатыри-нарты, которых олицетворяет Расланбей, потерпели поражение от пришельцев из миров пекла из-за лжи, которую те применили против них. Ведь нарты лгать не умели. Расланбей, отдав жизнь, смог с помощью брата Черномора передать свой меч возмездия Ируслану. Он олицетворяет в сказе людей, потомков нартов, чтобы он восстановил им справедливость, и Ируслан покарал им врагов.
Но прошли уже тысячелетия, и потомки Ируслана опять попались на ложь темных богов и стали сегодня рабами бога Яхве. Так давайте напомним нашим современникам еще раз о наследии наших предков, если у них такая короткая память. Хоть девы войны с нартами вели, но уничтожив нартов не могли. Ни холодом, ни голодом, ни мором. Прогнали нарты сих врагов с позором. Ведь девов вместе нарты не боялись и с бесами не очень-то считались. А Дев на небе не последний небожитель. Он злобных козней друг и покровитель. Считаем Дева первым мы злодеем. И коль в бою его не одолеем и не отгоним за небес пределы, то будет снова запускать в нас стрелы. Покоя в жизни он ведь нам не даст, и весь народ проклятию предаст. Мы победили на земле врагов, не побоимся и из самой тьмы богов. В былые дни с богами жили дружно, но час настал. Земля попала в зону тьмы, и нам решиться нужно. Должны откинуть мы нелепый страх, сражаться будем в темных областях. Они убили самого Бельсага. Они подняли бревна косяков, чтоб ни на миг не поклонять голов, чтоб никогда на собственном пороге не появилась даже мысль о Яхве-боге. Теперь ж они врагом считают тебя главным, и страх забыв, грозят концом бесславным. Сыны земные, вы, по-моему, забыли, что сильные от света вы ведь были. Дауагов насмерть вы побили, но ныне времена другие наступили. Владычит тьма, и я один тут бог. Но в трудный час ты нам ведь не помог, зато всегда поддерживал врагов, а нам болезни посылал и мор. Тебе не будем больше мы молиться. За силы света мы должны с тобой сразиться. Как равные мы говорим с тобой. И вызываем тебя мы на открытый бой. Уже если я сломаю нардское упорство, то после них оставлю жалкое потомство. Рабами будут люди мне служить и жизнь пустую на земле влачить. Чем в рабстве жить и тот позор влачить, уж лучше нам тогда погибнуть вместе. Мы нартовской не опозорим чести. Мы не хотим ничтожного потомства, идти готовы на единоборство. Что делать нам? Ответили мы сами. Когда на битву мы пошли с чертями, чем в рабстве жить нам и позор терпеть, уж лучше всем со славой умереть. Да, большинство нартов погибает, а оставшиеся в живых героев все равно не становятся на колени. Придет время, и богатыри проявятся.